Я больше никогда не мою полы, потому что этот робот сделает это за меня. Он моет, пылесосит ковры и сам себя чистит. Плюс у него есть и камера для обхода вещей на полу. Ты можешь также выбрать, где именно надо убраться и что пропустить. Сегодня я включила его и ушла. Из-за того, что у меня есть домашние животные, пол обычно быстро загрязняется. Раньше я мыла полы каждый день, потому что люблю ходить без носков по чистому полу. Но честно, у меня нет времени на это, поэтому я рада, что робот сделает все за меня. Он тщательно собирает все, даже в углах и вдоль стен, аккуратно объезжая мебель. Я настроила так, чтобы он объезжал ковер, но если тебе надо, он пропылесосит его тоже. А закончив уборку, он поднимет грязные швабры на пути к станции. Тут он проходит процесс самоочистки, заменит грязную воду, постирает и высушит свои швабры. Все, что тебе останется сделать, это вылить грязную воду.